Коротше, не можу я поки на тому каналі запустити прямий ефір, треба набрати там підписок. Так що, друзі, канал СТО Автопан Київ. Заходьте, підписуйтесь. Трошки треба там підняти актив, тому що там тільки і треба набити людей. А я щось уши розвісив. Шаломчик, шаломчик. Так, рієчку мою вже відвезли на реставрацію. Є шанс, що вона навіть сьогодні назад вернеться. А якщо сьогодні назад вернеться, то я сьогодні уїду на свої били. Бо Юрка казав, що тобі щось писав, ти не відповідав. Так, братва, давайте у нас акция для это, для подписчиков Бескоштовная диагностика, да? У нас есть такая акция? Бесплатная диагностика масла в бесплатная диагностика ходовой части. Или без... бесплатная или бесплатная компьютерная диагностика внутри вот на выбор. Короче, вы слышали бесплатная диагностика ходовой части или компьютерная диагностика или бесплатная диагностика замена масла в, авто... в автомате, да? Качество и уровня масла. Бесплатно. Ядрен батон, блядь. Я сейчас пойду себе сделаю это все. А что Могу себе позволить. Так. Ага, Юрий, все ок, да? Ну, нормально. Так, Серега, ой, Андрюха, ты хотел узнать, сколько стоит э, замена жидкости охлаждения, да? Э, вот это вот аппаратная. Замена жидкости охлаждения. Замена. Сколько стоит замена жидкости охлаждения аппаратная вот это? Ну, без жидкости, я так понимаю, жидкость отдельно считается. Я вот точно не помню, или 1200, или 1600 Короче, полторушка, по Андрюха. По-моему, 1200. Ну вот, по-моему, 1200. Антифриз 1200 гривен, да. Так, а замена свечей? Замена свечей. Какой дизель, бензин? И какая машина, там же еще разница есть. Бо там, блядь, я знаю, есть такие, что надо там, блядь, полморды разобрать, чтобы добраться. Так, обернись у тебя за спиной. Вася, блядь, хуй со щеки достань, блядь. Дура без труса, блядь. Бля, я не могу с ней. Такие тупорылые эти, блядь. Гамнаеды, сука, как поналазят, блядь. Нет, нет. Kia Rio X. А, это этот маленький кроссовер? Наверное. Я а. даже не знаю, что это. У меня когда-то была Kia Rio 2000, не помню, по-моему, 2012 года. Прикольная машина. Прикольная. Хэтчбэк. Автомате. У меня вот на автомате, но ну, был 1.3, по-моему, там был двигатель 1.4. 1, 4. Ну, слабоватенько было, блядь. Кондиционер включаешь, она уже такая бедняя. 1.6 У меня была Хундай акцент 1.6. Он нормально 1, валил, блядь. Да, то же самое. А вот Kia Киашечка, вот она поменьше. Она нормальная машинка была, всего просто нема но слабоватенькая опять такую же купить, чтобы ездить на ней и не, не думать, когда она сложна. Да Рено и Спейс бери, братан, да, не, и прогадаешь. Спасибо. Рено и Спейс, блядь, и, ну и жизнь скучной точно не будет. О, ну, тогда ты недалеко ушел. Тогда ты примерно рядом. О, так, блядь. Братишка! <свят> Братишка! Удмуртия, привет! Луганск, Леночка, приветствую! Наталочка, моя родненька, приветик! Короче, братан, по свечам узнаю сейчас. Сейчас узнаю. Сейчас пойдем в цех, полазим, покажу вам вообще процесс. Даже таких бегемотов делают, видишь? Сейчас, короче, здесь меняли антифриз в кондиционере. Я так понимаю, там ремни какие-то меняют еще. Так что хватает тут. Тан, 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 поезд артефактов приветствую, приветствую вас на святой земле. Блин, как холодно. Холодно, холодно. Так, ребятки, лайкаем, лайкаем. Что-то вы неактивные, ни хрена. О, Рафаэль, блядь. Ты именно проживал, сглотнул и решил, так сказать, излить душу, да? Не, я уже все Саулюсу отправил, всю информацию. Уже mm. ему дал прямые контакты, чтобы он там... Нап... Ну, я ему все там... Да, 1900 гривен такие, как ему надо, проставки. Только он мне прислал фотки, э, там, китайский такой ширпотреб. А здесь конкретно такие, э, типа, универсальные. Так, главный кошара, Димочка, привет, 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 родная. А без, подол... а без подола Киев невозможен. Лайкаем, ребятки, подписываемся на канал. Так, ну что вам показать? Что кого интересует. По ремонту автомобиля Сегодня у вас экскурс, шаломщик. Казахстан. Мое приветствие. А, это вот так вот. Смотрите, кто пришел работяга. А теперь вот Данька у нас мастер-моторист. Да, Данька? Да, с электроники на моторы. С электроники на моторы. Вот так вот. Теперь Данька будет работать на СТО. Надеюсь. Очень хочу, чтобы научился и обрел профессию. Боже, какой лохматый. Одень капюшон, блядь. Мне аж стыдно за тебя. Лохмандей. когда зарплата ты, ты в курсе что ты первую зарплату мне отдаешь давай я шучу давай я скривился говорит осуждаю слушайте самое мое любимое место показать на СТО вы сейчас все поймете о чем я сейчас вам покажу мое самое любимое место на СТО так привет из автомобильного владивостока слава украине героям слава приветствую это мое самое любимое место я тут всегда сюда прихожу погреться и что нибудь зачавкать я тут экскурсию провожу можно тут выпечка братва просто бомбезная свежая каждое утро печется и цены смотрите Просто именно подарок судьбы. Вот так можно зайти, пообедать. Вот такое менюшечка. Все копейки стоит. Вот так вот. Вот так, видите? Так что приехал, машинку загнал. Покушунькал, пока машинка делается вкусно. И жизнь прекрасна столовка, да. Так, у меня Лада Калена, блядь. Калена. Лада Калена поменять проставку. Ну, вернее, прокладку. Между рулем и сиденьем или какую? А? Между рулем и сиденьем поменять. Блядь, машина СТО забита. Моя дура висит, видите. Рейку сняли уже. Уже поехала на реставрацию. Новые амортики, новые опорные подшипнички. Сейчас поставят новые наконечники, новые тяги. Реечка будет перебрана. Короче, жопень полная. Так, замена свечей на Kio Rio X. Забиты, все подъемники забиты. Все забито. Кстати, можно почистить печечку, можно заправить кондиционерчик, можно настроить ваши фары, чтобы нормально не светили, въедало встречной машине. Так. На, на продажу. Братан, да ты знаешь... После того, что я сейчас с ней сделаю, блядь, я ее сейчас в хер продам. Я лучше поезжу на ней. <звы> Потом, видите, тут еще куча приблуд есть. Вот это жидкость охлаждающая. Чистка кондиционера, чистка форсунок и еще что-то. Короче, я еще не совсем знаю, что здесь. В общем, вариантов тут... машина монтажик развал схождения есть короче все что хотите есть пошли покажу тут еще грузовой цех есть здесь вот в этом цеху делаются грузовые машины вот видите тут делаются грузовички потом еще вам показать разбарахолили вольвешничек такой мотор блять как моя это рыной спас бусики всякие так ребятки ставьте лайки лайки блин и, и ребята очень большая просьба подпишитесь на канал с э, называется так а это у нас моторный цех но тут это здесь данька работает в этом цеху договорился даньку уж взяли учеником уже две недели короче отстажировался в общем взяли его на работу совмещать с учебой в общем он там на, на неделе два дня на какой-то неделе три дня будет ботать но я, блин, очень рад, что он все-таки как бы зацепился, что ему это нравится. Бо я, честно говоря, блин, немножко варился в этом плане, что куда его как-то его чуть-чуть направить в жизни. Так. Димочка, витание вид ЗСУ. Лесовик, мои витанечка, дорожники Так. Це син. Ну так, да, Данька, це ж мій малий. Ну він, ми, він же не, не рідний, ну мій. Так, да, синулька. Так, привіт, ти откуда? Я з Києва. Я з Києва. Блін, а то щось я теж на морозі, отакош. Так. Так, пішли далі, екскурсію вам буду проводити. Тут, бачите, є така установа. Блін, ви можете перевірити стан коротше, ходової. Вона, оця штука, типу, ви заїжджаєте колесами, вона вібрірує і там комп'ютер щитує ваші там, амортизатори в якому стані. Коротше. В общем, бачите, хватає машин повно. Так. Доброго дня. Борисполь моє Та ніяк я не доїду до вас. Так, а там у нас е з вулиці виходимо і заходимо. І там у нас цех водородної очистки. Ну там і електрики працюють, один підйомничок і там де і там водородку роблять. Тому приїжджайте, братва. А що, братва, і дівчата, приїжджайте. Дівчата у нас теж машиною керують. Тому залітайте, приїжджайте, СТО Автопан, проспект Корольова, 11, дроп 1. Приведемо вашу машинку до ладу. Бачите, тут така ще територія і тут у нас цех, де працюють з водневою очисткою. На тамбаром горит прощальная звезда. Тарик, слушай, у меня до тебя есть одно прохание. Вот введи в Ютубе, вот как называется канал СТО Автопан Киев. Зроби силочку і кінь в чат, я закріплю, щоб дуже прошу, переходьте на канал СТО Автопан Київ. Це буде канал, на якому так само я буду викладати відео, вести прямі ефіри. Треба трошки там розігнати актив, тому що не можу запустити ще прямий ефір. Тому дуже прошу СТО. Автопан Киев. Название канала. Перейдите, подпишитесь. Буду дуже-дуже вдячный вам. Так, машины, как на ялинке висят. Да. Так, Леха, спасибо за подписочку. Ребят, кто не подписан, пожалуйста. Канал СТО Автопан Киев. Вот прям как название стрима. Сейчас Тарик кинет ссылочку. Я ее закреплю и буду очень сильно вас просить переходить на тот канал, подписываться. На том канале я буду... Чаще, ніж на це. Поэтому... Залітайте. Зараз посилання, зараз. Братанчик, підключай там братву всю нашу, хай підписується. І, до речі, для військових, для військових водородна очистка двигуна 1 гривня коштує. І для військових також є знижки на послуги СТО. Ну, мається на увазі по роботі. Так що, якщо що, хлопці звертайтеся, будемо вирішувати. І взагалі, там, що стосовно вас, красавці наші, кожне питання будемо окремо розглядати. В общем, я тут, для того, щоб відстоювати ваші інтереси. і Буду виривати все, що можна для вас. Це стосується не тільки військових, я маю на увазі своїх підписників. Тому якщо ви будете приїжджати на станцію автопан, обслуговувати свою машину, то я особисто буду, так скажем, відстоювати ваші інтереси. Так що такі діла? Пісня орків. Там може бути, слухайте, я сам, блядь, наполовину орк, блядь. Й б родився в Радянському Союзі, всю життя жив, блядь, з поняттями, що русські нам браття оказались гандонами. Понятно, що, блядь, я наполовину такий самий. Ну будемо мінятися, а що робити? Будемо мінятися.